Эй, йоу, это новый влог, и сегодняшний день я начал с того, что протюнинговал свою досточку. Точнее, досточку, которую мне отдали, она уже треснутая, но кататься сойдет. Сделал вот такую вот торпеду. Хотел заснять для вас процесс, но совсем забыл удалить файлы с телефона, и мне не хватило памяти, так что извиняюсь, но в дальнейшем я хочу что-нибудь изобразить на этой доске, и вы обязательно увидите процесс создания рисунка на ней. Сейчас, пока доехал до парка, весь взмок, на улице передают 33 градуса, и сейчас я, наверное, дождусь пацанов, и мы двинем на речку, почилим, покупаемся, а потом на обратном пути зацепим новый спот в городе. Это лютый даунхилл, на котором развиваются очень большие хода. В общем, сами увидите. А потом мы, думаю, двинем либо в парк, либо в стритулю и поснимаем для вас крутых стрючков на скейтике. А с нами еще будут велосипедисты, так что от них трюки тоже увидите. Ну а сейчас заваривайте чаек и погнали. Итак, все в сборе. Жара ужасная. Прям на речку. Спасибо, что позвали, как говорится. Бля, ну это Гашан повел нас. Фу, с меня бежит со всех мест, которых только можно. Ну вот, почти пришли. Я так хочу, чтобы это не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, за мною вслед. Я так хочу, чтобы маленький и взрослый, удивительные слезы дарили свет. Feel away, oh nigga, feel away, lifestyle. Listen to the things you say. Села на горох. Чё, какая бабка? О, нормальная тема. Пацаны, денег. Блин, это задняя. Всем чаю. Ну вот и накатался. Да. Покупались, почилили и прям на даунхилл. Сделайте так, чтобы красная кнопка подписаться стала серой. Нажмите на колокольчик. И все, и смотрите наш контент. Скатились 2 раза и уже весь мокрый. Как говорится, любишь кататься, люби саночки возить.
Так, ну а сейчас двигаем в парк и будем что делать? И разъебывать. И вот мы в парке, но желания кататься совсем никакого нет. Лютая жара и ни одного облачка на небе. Ну точнее, облачко есть, но где-то мимо и не закрывает солнце. Антистиль криво было, бля. Это, блядь, невозможно вообще. Кататься в 35 градусов. Намэнал нах. А, не доедет. Жарковато, самую малость. Совсем чуть-чуть. Давай наберу тебя, блин. И валяй просто на руки, чтобы меньше расхода было. Да. Что пить? Ну, когда в общаге отопление въебали. Ну, много тоже не лей. Потная катка. Лектория современных улиц — это интересный вайб. Яркий центр судеб начинается с таксистов парк. Городской индиго дарк, изучение местных карт. Путешествие зоны километров 100. Горном, рубин или алмаз, путями жизни глаз, украшая свою жизнь, как том или рассказ. Миг все равно похож и так велик. Великая фраза, как лоботряс, всегда проще так соединяет братство нас без напряжения. Рассказы всей Помпея, залезем туда, где доступ, даже с петельками двери. Бам-бам, check it out. 06561, и это лучший аппарат. Зачем монолиты, монотонный сука центром. Зло двигаем, мы зашли в магазин. Были бешенки под одеялом, тут цехом ветра, лицами на сцене. Загораешь? Ёбаная вакцина. Ёбаная вакцина? Поколение, но нас не удивишь, пути идут от безделья. Белые нас лишают сказки, дети как цветы из жизни, ты с ними ты живи. Они от них беги, жизнь как фильм, как лучшая комедия. Глазами слизывая
летие, готовь посыл десятилетия. Мы идем туда глаза глядят, где уходит небо человеческим сапом. Мы не бывали ближе, на другом конце земли. Нам этого хватает, залетай на огонек для поиска совместных вижен и новых фишек. Шагами в стиле бум, баба, сладкий майский чек. В нашем теплом уголке всегда дадим ночлег. Треш-контент. Итак, пожалуй, закончим на сегодня наш день. Ни у кого не осталось сил. На улице 35 градусов. Мы катались, мы сделали все, что могли. Что-то пошло опять не так с камерой. До конца не снял процесс, но получилась вот такая вот пчелка. Мне очень нравится. Как новая доска вообще. Итак, погода сегодня более-менее получше, покатабельнее. И сейчас дождемся всех ребят и двинем в Стритулю. А пока пацаны раскатываются. Помню, было мне 10 лет, и я копил на новый велосипед. Я жил лишь Так, а сейчас смертельный номер. встретился с тобой, ты меня обворожила, погулять с собою предложила. Я взял копилку и разбил, и тебя в парк отдыха сводил. Гали-гали, а пара трупер, нам с тобою было Так смотрят скейтеры. Не только BMXеры на скейтах катаются. летали. Гали-гали, а пара трупер, нам с тобою было супер. Да, без слепов. Мне показалось, это прям хрустнуло. Не, опасно, вообще мне флипы делать, блядь. Нахер надо. Гали-гали, мы с тобой везде летали. И снова погода против нас. И прячемся от дождика. В том же самом месте. Новый влог, а картина та же самая. Да, опять дождь. Ну, в принципе, погода охуенная, я бы так сказал. Освежился? Да, второй раз за день помылся. Нехило так льет. Итак, дождь закончился. Меняем локацию. Идем на 4 ступени. Да? 4 же там ступени. Да, еще 8. Да, идем на 4 ступени. Ну а с 8 ты будешь прыгать? Нет, Вот и я тоже не хочу. Но там есть еще один спот, мануал в дропчик. Вот, наверное, я его сегодня возьму. Вот, а пацаны попрыгают с 4 ступеней. Я думал, это будет дольше. Всего 4 попытки. Нормально, уехал.
чем, пацаны, занимаетесь? Объясняем. Старый Kingpin вытащили, новый хотим поставить, но поскольку здесь вот эти штучки, не знаю как называется, он не входит нихуя. И мы ремонтируем. И молотка нет на споте, поэтому трака. Ну что ты, блядь? Да я ебал. Как ребенок, блядь. Сука, была бы моя доска. На своей доске, короче, в следующий раз обязательно доделаешь. А сейчас снова меняем дислокацию и двигаем на другой спот. Просто покатаемся по плиточке гладенькой, кайфовенькой. Снег был рассвет, красота, как во сне. Крепко дома засел, как кора на сосне. Я сейчас назову твердый топ. Вышибал Blueberry, Purple Haze, Chisel G, Bubblegum. Снова не могу заполнить свой бездонный бак. Приход строк, как пиджак. Juicy Fruit, Juicy Jack, Sensi Star, Berry Cream, Northern Lights, Afghan Skunk, Blackberry, Baba Kush, Moby Dick, Purple Tag, Dope is Tweak, Wake and Bake. Это текст за один тейк. Под этот минус я шагаю, словно шейх лоурайда. Нужно точно включить наш райд, да, джет лайфа. Снова практикую сплив сайфа. Если вдруг у тебя заболела голова, тебе очень сладко спать поможет белая вдова. Лемон сканк сможет вновь подогреть интерес, а ананасовый экспресс с легкостью снимет стресс. Мишаня в ожидании подлеченного слифа. Пусть я не любопытный пес и не Виз Халифа. Я тоже в курсе за пушистые кусты, братишка. Люблю залипнуть в одного только когда есть шишка. Russian Smoker, столько сплив сайфу. Засуетила специальный завтрак мне, зайка. Ай, как приятно мне, эй, иди сюда, сладкая. Человек и природа, небывалая схватка. Не нужна мне корона, принцессы и горы. Дайте коридоры на остров свободы. Сложите оружие, прекратите все войны. А не то подъедут люди, быстро всех успокоят. Я открываю дверь, вижу яркий свет, слепит как во сне. Эй, сколько можно написать куплетов об этом мне? Сколько можно ставить запятые на белой стене? Сколько можно, сколько можно, сколько можно? Сколько можно, сколько можно? На душе тревожно, потому что в голове у депутата все сложно. Буду думать только о хорошем. Я думаю, это хит. Ну все, ладно, времени уже много прошло, и мне уже на самом деле пора по своим делам. Так что доделаешь в следующий раз так же, как и с предыдущим спотом. А у меня долгов, как в школе, бля. Давай, и на сегодня все. Подписываемся, ставим лайк и так далее. Короче, всем пока. Антистиль.